Привет, друзья! Мы рады встрече снова с вами на нашем канале Emmanuel Kids. И сегодня, как я и обещала, мы покажем вам, как же сделать вот такую маленькую книжечку без слов, которая поможет вам рассказать об Иисусе своим друзьям. Вначале. Вот мы взяли картон цветной. Обязательно, конечно же, надо картон взять тех цветов, которые есть цвета в книжечке без слов. И вы расчерчиваете прямоугольник на маленькие прямоугольнички. Размер наших страничек у нас 9 сантиметров на 5 сантиметров. И вот что я сделала. Я расчерчиваю, отмеряю по 9, так, 9 сантиметров и по 5 ширина. Знаете, ребята, если вы хотите сделать только одну книгу, вы можете очертить себе каждого цвета только в уголочке один прямоугольничек. Но я думаю, что вам пригодятся очень много таких книжечек, потому что я верю, что у вас очень много друзей, много знакомых, родных, близких, которым вы тоже можете рассказать об Иисусе, и вы тоже захотите познакомить их с таким прекрасным другом, как Иисус Христос, с которым знакомы уже вы. Но каждый лист картона, вот голубой, я уже расчертила, и можно его вырезать. Маша, ты мне поможешь тогда разрезать все по веткам. Итак, мы делаем каждого цвета. На этом мы не будем зацикливаться. Вот уже мы сделали готовые наши странички. И, Сонечка, какого цвета должны быть все странички? А ну скажи мне. Желтая должна быть. Так, желтая, черная, красная, белая и синенькая. Так, и смотрите, ребята, самое главное теперь нам подготовить. Картон у нас плотный, поэтому я беру дырокол и делаю вот такие вот дырочки, да, на своих листиках. Быстро делаем. И потом мы соединяем просто проволочкой или можно любой ниточкой красивой. Мы соединяем с вами эти странички. София, ты можешь пока делать дырочки. Так, самое главное правильно соединить. Голубая, теперь в обратном порядке зелененькая, красненькая, черная и желтенькая. И проволочкой я соединяю, да, странички. И вот как мы это сделали, вот у меня уже есть готовая книжечка, мы соединили ее проволочкой, связали странички, и готовая у нас уже книга получилась. И вы с этой книгой без слов можете пойти к своим друзьям, и я могу рассказать тебе историю о тебе, интересную. И когда ребенок заинтересуется этим, ты тогда расскажешь ему историю о нем, и которая расскажет и подружит его с Иисусом. И я хочу еще сказать, ребята, может вы сейчас сидите дома, и не у всех есть дома картон, и вы скажете, я не могу сделать такую книгу. Вы можете просто вырезать из белой бумаги вот такие вот прямоугольнички, разукрасить их карандашом цветным, сделать такого же разного цвета странички, и у вас потом вот тогда просто, главное, правильно все это соединить нам, и скрепляем это все степлером, да? И у нас тоже получится вот такая вот книга без слов. Вот так мы соединили. Вышла вот такая вот книжечка без слов у нас тоже. Степлером скрепленная. Так, София, тебе надо такую проволочку теперь соединяй, пожалуйста. Мария тоже доделывай. И я хочу, ребята, чтобы мы немножко по этой книге без слов с вами вспомнили эти странички. Желтая страничка говорит нам о том, что Бог сотворил весь мир, Он сотворил также и людей, Он сделал людей, да, мы говорим, или сделал все вокруг.
И Он любит тебя, Он заботится о тебе, Он защищает тебя. Черная страничка нам расскажет о том, что мы согрешили, что все люди согрешили, и нет ни одного праведного человека, да, в этом мире. Но у Бога есть чудесный план для тебя, потому Иисус пришел на землю, на эту землю, и Он умер за наши грехи, и на третий день Он воскрес. Он был наказан вместо тебя на кресте, и теперь Он хочет подружиться с тобой. И если ты попросишь у Него прощения, скажешь: Иисус, прости меня за все мои грехи, будь моим Господом и Спасителем, и Иисус, Он прощает тебе эти грехи, и ты можешь быть детем Бога. И чтобы быть ребенком Бога, возрастать с Ним, нам надо читать Слово Божье, молиться, это разговор с Богом, рассказывать другим об Иисусе, также просить прощения, если бывают моменты, когда вы согрешите, вы можете это тоже делать. Мизинчик, мы говорили о том, что вы не одни, вы можете приходить в церковь, когда закончится карантин, вместе с детьми, с остальными, воскресной школы, здесь прославлять Иисуса, общаться вместе, дружить вместе. И Иисус, Он самый лучший наш друг, и Он будет нам всегда и тебе помогать. И также голубая страничка говорит о том, о Божьем обещании, что я никогда не оставлю тебя и не покину тебя. Я всегда буду рядом с тобой. Аминь. Ну что, девочки, покажите, что у вас получилось. Получились книжечки без слов? Так, у меня аж даже 2 получилось. Ребята, а у вас получились книжечки? Вы молодцы, молодцы, умнички. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. До новых встреч!